мальчик. А мармеладки нельзя котикам. Угу. Он покушал блинчики. Ты Точнее, на мясо из мотоцикле. Мы тесто не стали давать. Ну да, не полезно. Да, потому что неизвестно, сколько он голодал. Нельзя так сразу тесто давать. На меня прям запрыгнул, когда я его убирала. Ева такая солнечная прям. Царапается. Ну, мне